Бабушка сказала, ночью в амбаре никто не заперт. Оно само закрывается и само стучит. Она сказала никогда не открывать дверь, даже если оно зовет. Ночью стук стал похож на речь, как будто оно пыталось сказать имя. Я подошла ближе и увидела, что доски согнуты наружу. Бабушка сказала, если амбар зовет по имени, значит внутри уже кто-то знакомый. А сегодня ночью он позвал меня.